Вот и пришло время для эпичной зарубы. Сразу 5 Galaxy в одном видео. S8, S8 Plus, Note 8, S9 и S9 Plus. Сейчас разберемся, чем новые флагманы отличаются от старых и насколько они круче. Пройдемся по основным пунктам: дисплеям, железу, батареям, камерам, в общем, по всему. Около года назад Samsung показала Galaxy S8 и S8 Plus, свои первые безрамочники, дизайн которых стал примером не только для будущих галактик, но и для многих конкурентов. Тонкие рамки, большой экран с изогнутыми краями, стекло и металл в корпусе. Большинству все это очень зашло. А зачем менять то, что и так отлично работает? Подумали в Samsung. Поэтому новые Galaxy вобрали в себя каждый упомянутый плюс. У всех 5 смартфонов одинаковое размещение и набор элементов. Материалы, кнопки, слоты и даже разъем для наушников на месте. Нижние грани отличаются разве что местом для стилуса у Note 8 и оформлением динамиков у девяток. После того, как взяли все хорошее от Galaxy S8, очередь дошла до сканера отпечатков. Многие считали, что для него выбрали не лучшее место и просили что-то с этим сделать. Вот вам и главное отличие всей пятерки, как по мне. У Galaxy S8 и S8 Plus бывает промахиваешься и попадаешь в глаз камеры. У Note 8 с этим получше. Тут и окантовка шире, и сам сенсор отделен от объектива блоком вспышки и датчиков. Ну а девятки этот вопрос вообще закрывают. Сканер теперь снизу, и у него четко выраженный островок. Палец сходу попадает куда нужно. Помимо этого, у них свой набор цветов, среди которых выделяются вот эти два, а также целая куча адаптированных аксессуаров, а именно 6 видов чехлов. Что касается нового DexPad, то со временем восьмерки тоже будут с ним работать. С дисплеем такая же история, как и с дизайном. У Galaxy S8 даже спустя год после анонса один из лучших дисплеев на рынке, поэтому неудивительно, что его взяли и в новые галактики. Да, Samsung заявляет, что у девяток яркости больше, но мне и запаса S8 с головой. Так что могу сказать, что экраны у всей пятерки отличные. Речь идет о Super AMOLED матрице с разрешением 2960 на 1440. Диагонали перешли по наследству. У S9 и S9 Plus такие же, как и у прошлогодних версий. Из программных фишек могу выделить горизонтальный режим отображения на S9. Восьмерки так не умеют, несмотря на то, что буквально во время теста на них прилетели обновления до Android Oreo. В меню просто нет такого пункта. Как и подобает, новые флагманы получили топовое железо. В моих образцах установлен Exynos 9810 и графика Mali G72. В Antutu Galaxy S9 набирает почти 250 тысяч против 200 с копейками. В Geekbench отрыв еще больше. 85% в одноядерном режиме и порядка 35% в многоядерном. В тесте графики девятые тоже набирают заметно больше. Получается, что Galaxy S9 и S9 Plus мощнее 3 своих предшественников в среднем на 25-40%. Конечно, в первую очередь это чувствуется в играх, где получается более стабильная картинка в тяжелых моментах взрывов и всяких эффектов. Заметить разницу в скорости системы лично у меня не получилось. Все работает шустро, плюс-минус на одном уровне. Обычно я не выделяю звук отдельным пунктом, но в этом случае делаю исключение, потому что оба S9 перешли на качественно новый уровень в этом плане. Благодаря АКГ у них появился крутой звук, который доносится сразу из 2 динамиков – основного и разговорного. За счет этого появилось ощутимое стерео, и громкости стало почти в 1,5 раза больше. Так что по звуку девятки на голову выше восьмерок. Батареи я сравнила следующим образом. Сначала на всех смартфонах установила максимальную яркость, потом сделала 10 прогонов комплексного теста Antutu и в завершении запустила видео с YouTube по Wi-Fi. Целью было поставить батареи в равные тяжелые условия и посмотреть, какая проживет дольше. В результате самым живучим оказался S8 Plus, правда остальные Galaxy держатся очень близко. S9 даже опередил S8, а S9 Plus отстал на считанные минуты. Но, как вы понимаете, разница в пределах погрешности. В итоге могу сказать, что рост производительности не убавил автономность галактик, и это отлично.
Вот и дошли до самого главного – камер. Как вы знаете, я была на презентации новых галактик, где Samsung громко заявили, что изобрели камеру заново. Это был основной акцент. С тех пор у меня прямо руки чесались сравнить ее со всеми восьмерками и разобраться, так ли она хороша, как рассказывают. Хочу начать с настраиваемой апертуры. Напомню, что основной модуль S9 и S9 Plus умеют менять ее с f1.5 на f2.4. И тут сразу два момента. Во-первых, само по себе значение f1.5 – это уже огромное достижение для смартфонов, что делает оба S9 самыми светосильными на рынке. Конкурентов пока просто нет. То же самое можно сказать и про изменяемую диафрагму. Если не считать пробную самсунговскую раскладушку, которая вышла для ограниченного рынка, то S9 единственные, кто так могут. И тут возникает вопрос, зачем все это и есть ли толк? Переключение на f2.4 в яркий солнечный день позволяет модулю отсечь избыток света, попадаемого на сенсор. За счет этого действительно получается более детализированный снимок. На правом фото лучше видны детали и меньше перешарпа от программной обработки. Так что да, это работает. Ну а переключение на f1.5 наоборот дает больше света ночью. В итоге получается универсальная камера, которая на автомате мониторит условия и подстраивает диафрагму для лучшего снимка. Если условия обычные, то разницы от переключения нет. И все хорошо и там, и там. А вдруг света стало больше? Подстроилась. Меньше? Опять подстроилась. В общем, без компромиссов. А теперь давайте сравним все камеры и посмотрим, насколько S9 оторвались от прошлогодних галактик. Сразу скажу, что разницы в качестве между S8 и S8 Plus и S9 и S9 Plus нет. Отличие последней пары заключается в двукратном оптическом зуме и режиме живого фокуса. Все это есть и у Plus версии. Поэтому, чтобы фотки влезли в экран, буду сравнивать S8, Note 8 и S9. Пасмурные фотографии отличаются минимально. Чтобы рассмотреть разницу, нужно переходить в режим микроскопа, где уже видно, что S9 все-таки чуть-чуть лучше. Зато, когда солнца становится много, преимущество девятки сразу дает о себе знать. Тут решает уменьшенная апертура. Ночью S9 проявляет себя еще лучше и занимает почетное первое место. На втором месте Note 8, а на третьем S8. Вдобавок ко всему, у Galaxy S9 и S9 Plus есть еще ряд козырей, о которых я рассказывала в прошлых видео. AR для создания анимированной копии себя, съемка в 4К при 60 FPS и, конечно же, режим Super Slow Mo. Это 960 FPS, которые можно замедлить в 32 раза. Давайте теперь подытожим все вышесказанное и попробуем сделать сжатые выводы. Galaxy S9 и S9 Plus отличаются от восьмерок лучшим размещением сканера, более мощным железом, стереозвуком и, конечно же, основной камерой. Последняя дает еще один мини-список. Самую светосильную оптику, изменяемую диафрагму, 4К в 60 FPS, эмодзи и Super Slow Mo. Если для вас это все непонятный набор слов, то, скорее всего, лучше сделать выбор в пользу S8, S8 Plus или Note 8. Они по-прежнему очень хороши. Если же перечисленные аргументы для вас имеют вес и нужна одна из лучших камер на рынке, то стоит рассмотреть Galaxy S9 или S9 Plus. Пишите в комментариях, какой выбор сделаете именно вы и чем вам больше всего интересны девятки. Ставьте лайк, если видео понравилось, мы старались. Также подписывайтесь на канал, ставьте лайк и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые эпичные зарубы смартфонов и прочей техники. Пока!